Сейчас я проведу тест. Почему-то Барсик плохо реагирует на тряпку. Смотрите, вот я без всего. Сейчас я без всего. Вот Барс, я без тряпки. Вот видите? Я без тряпки. Мальчик. Барсик. А если... Вот видите, какой камень ломится? А если с тряпкой? Значит, Барсик боится тряпки. Тряпка. А если я без тряпки? Что с Барсиком происходит?